Слухи о моих проблемах со здоровьем сильно преувеличены, заявил знаменитый футболист Диего Марадона в эфире передачи о чемпионате мира, которую он ведет вместе с известным комментатором Виктором Моралесом. Марадона посетовал на то, что распространяемая в СМИ информация заставляет волноваться его родных и близких. «Вчера моя сестра вынудила меня свистеть в телефон, чтобы убедиться, что я в порядке. Но я и свистнул, и спросил ее, что еще я должен сделать, чтобы она мне поверила. Мой брат звонил из Италии, мой племянник в США беспокоился. Ведь плохие новости распространяются намного быстрее, чем хорошие», сказал бывший форвард и тренер сборной Аргентины, добавив, что о нем хорошо позаботились, он прекрасно себя чувствует. На матче в Санкт-Петербурге между Нигерией и Аргентиной Марадона внезапно почувствовал себя плохо, ему была оказана медицинская помощь.